Добрый день, мои друзья! Сегодня у нас 23 января 2016 года. Катаюсь на лыжах в Гришкином лесу. Температура воздуха 13 градусов мороза. Нормально так, тихо, солнечно. Как вы видите, очень красиво. Правда, снимаю не на Nikon, а на обычный свой смартфон Samsung. Поэтому качество может быть и не ахти, но тем не менее видно состояние снега, природа гришкиного леса. Вон собаки лает, гуляет с собачками. Делает с вами свой кружочек. 330 метров. Вот ветерок сдувает снежную пыль деревьев. И не знаю, видно ли это на видео, но тем не менее вам об этом докладываю. Иду я с одной лыжной палкой, потом как вторая мешает, в левой руке у меня палка, вот она, в правой руке мобилка. Вот я сейчас себя еще покажу, если видите, вот он я, привет. Мы продолжаем дальше нашу прогулочку. Видите, лыжня. Снег, рядышком глубина. Смотрите, как заходит лыжная палка. Где-то до, полу, до, до, полуметра. Лыжня нормальная. Я ее тарил, утаптывал, прокладывал вчера и позавчера. Поэтому сейчас катиться по ней удалось. Одно удовольствие. Прокладывал я ее на прогулочных широких лыжах пластиковых. Сейчас катаюсь на беговых. Видите, чисто. 89 -го года выравнивается. Не пугайтесь, это лыжники. Да, еще есть фотофор. О, какая! Друг, поехали, побежали. Да, оно ну до дома, до дома, до дома. А оно до дома. Туда, туда, туда. Пока заканчиваем.